Друзья, всем привет! Сегодня вы увидите продолжение истории про многодетного отца Петра и его 3 дочерей. Сейчас мы выходим уже на финальную стадию всех наших планов, которые мы хотели сделать, осуществить для их семьи. У Петра были очень серьезные проблемы с зубами. У него на данный момент осталось 2 зуба, а когда мы начинали заниматься, у него было всего 7 зубов. Эти зубы были непригодны ни для жевания, ни для дальнейшего сохранения. Пришлось все зубы вырвать. И были даже случаи, когда Петр себе многие зубы от боли просто вырывал плоскогубцами, так как они живут в деревне, и не было возможности обратиться в больницу. Сейчас мы начинаем всеми этими вопросами заниматься, и в будущем у Петра будет съемный протез, красивый, современный. Второе действие, которое мы хотим сделать, это отвезти девочек в одно очень интересное и полезное заведение для них. Я не буду ничего рассказывать, вы увидите это в этом выпуске. Подписывайтесь на наш канал, подписывайтесь на мой инстаграм, на Ванин инстаграм. Ваня делает всю эту красоту, которую вы видите. И прямо сейчас мы начинаем. Так, а Петр Петрович уже вон с девочками здесь. А нам сказали, что Юли не будет, что ее там не получилось договориться отпустить. Нет, я вот сейчас только что говорю, что это сюрприз для нас. Привет. А мы даже сами не знали, что Юлька приедет. Ты рада, что получилось все-таки выбраться? Знаете что, я волосы покрасила. Где? Я очень хочу зеленый покрасить. Ты где краску-то взяла? У Гари, по своей подруге. Она красила в красный цвет. А ты как, сама красила? Нет, она мне красила. Кончики. Ну что, готовы? Да. Мы сегодня в первую очередь сейчас начнем заниматься вашим папой. Петр Петрович, у вас все зажило? Да, давно зажило. Нормально все? Нормально. Папе сделаем некоторые манипуляции и все. И будем женить его. На ком? Мы сейчас едем в клинику, которая находится вообще в другом конце города, и нам нужно успеть доехать. Для тех, кто не знаком с историей Петра, я обычно в каждом выпуске рассказываю, что было там сделано, проделано. Трудно все пересказать, все, что было и все, что происходило с этой семьей за 3-4 месяца, что мы с ними знакомы. Я ставлю плейлист в описании, перейдите, посмотрите. Мы очень гордимся этой историей, что у нас есть на канале. Рады, что у нас вместе с вами получается делать такие масштабные вещи. Спасибо. Что, у тебя телефон не заряжает? Да. А давно? Ну, Я вчера раз. 3% было. Ли, ты сегодня сзади, да? Ты поменялась местами? А почему ты решила сзади поехать? Здесь удобно. Что, много места тебе там? Так, пристегивайтесь, что вы сидите? Ну что, готовы? Да. Интересно уже увидеть и узнать, что там будет у папы. У меня сегодня челюсть хрустнула, прям так хрустнула. Здесь я... Хотела мороженое целиком заглотить. Ела мороженое, Так да? открывано. Ну да, аккуратней надо быть. Мы отправляемся в небольшое путешествие, потому что нам ехать в Академгородок. Это находится примерно в 30 километров от данного места, где мы находимся. Уже через час прием, то есть нам надо прямо успевать быстро ехать. Разумно быстро. Давайте, пока едем, поиграем в города. Вы знаете, как играть? Да. Я начну с города Новосибирск. Окей, давай. Так. Красноярск. Куйбышев. Кемерово. Омск. Омск. По Сибири проходимся. Китай. Роман. Академ. Городок. Мурманск. Кладбище. Короче, надо просто слова играть, а не название городов. Архангельск. Дайте нам это атлас. Петр Петрович сейчас рассказывал, не успели записать. Получается, эти ограждения, да, вы корректировали, выравнивали? Да, было время. Они, получается, вы их выравнивали, потому что они битые были, то есть от машин? Да. А эти заборы, вы говорите, тоже их, да, помогали Помогал, ставить? устанавливал, да, тоже. Было время. В том году что мы делали? Есть работенка, почему бы не подработать? Ну, конечно. У нас осталось еще минут 20 до приема, мы находимся прям рядышком. Вы тогда вот так садитесь, с этой стороны. Пойдемте, поможете принести.
Я первая большая коробка. Друзья, у Петра совсем недавно был день рождения. К сожалению, в тот момент не получилось его поздравить, так как я вот болел коронавирусом. Но дарить подарки никогда не поздно. И сейчас я хочу выбрать ему подарки от нашего канала. Так как Петр строит баню своими руками, у него нет практически никаких электроинструментов. И именно это мне хотелось бы ему подарить. Я думаю, можно заказать ему разные электроинструменты, которые в деревне всегда пригодятся. И с их помощью можно будет даже где-нибудь подрабатывать. Вы, наверное, в курсе, что у Сбера есть программа лояльности «Сбер Спасибо». Благодаря ей мы с подписчиками накопили хорошую сумму бонусов. Мне их перевели буквально парой кликов в приложении программы. И сейчас на эти бонусы мы купим подарки на Сбермегамаркете для Петра и девочек. Открываем приложение Сбермегамаркет, и в нем можно найти тысячи товаров по самым выгодным ценам. Также у Петра очень старая и практически не работающая стиральная машинка, которую мне очень давно хотелось заменить. И тогда я предлагаю купить ему новую стиральную машинку, которая станет помощником для такой большой семьи. Заходим в раздел «Бытовая техника для дома». И вот, смотрите, сколько много хороших вариантов. Нам подходит вот эта модель. Отправляем ее в корзину. И также давайте добавим в корзину все необходимые электроинструменты. Возьмем электропилу, лобзик, циркулярную пилу. Еще возьмем топор, тоже нужная вещь в хозяйстве. У нас есть 30 тысяч бонусов от Сберспасибо. На Сбермегамаркете ими можно платить до 99% стоимости покупки. Сейчас оформим заказ, и тогда инструменты Петру можно будет подарить, когда он приедет в Новосибирск, а стиральную машинку мы ему доставим сами, когда вот поедем в ближайший раз к нему в деревню. Делать хорошие дела несложно. Накопить бонусы от Сберспасибо или поделиться ими – дело, не требующее особых усилий. Зато это точно может помочь тем, кто в этом очень нуждается. Сбербанку за такую полезную разработку огромный респект. Копите, делитесь и тратьте бонусы, приобретая различные товары вместе со Сберспасибо. Ссылку на приложение я оставлю в описании к этому ролику. Ближе к папе пододвигай. Разворачивайся, пап. Аккуратно. Давай. А вы прям так же, как я, садитесь. Такое. Мартышка. Это мартышка называется, да? Это обезьянка, мартышка ее как зовут. Ага. Хорошая штука. Нужная вещь. Теперь моя. Спасибо за это. Разворачивайся, давай. Ну что за инструменты-то это? Да, это нужная вещь. О, а Это это пила, кажется, мне кажется. интересно. У нас Ксюша обладает зрением Супермена, рентгеновским. Электрическая цветная пила. Рисанка. А, ну так-то рисанка хорошая. То есть тоже полезная вещь, там, Да, полезно. напилить дров, чтобы там Ну, не В вручную. принципе, едет что так маленькое, что пильнуть, Конечно. само то. Тоже нужная штука. Да, нужная что-то. Домой подарок будет. О, природа не так. Там поди гвозди. Нет. Гвозди, А, лобзик. Да. Тоже хорошая. Тоже что-то где-то подпилить, Да, что-то выпилить поделать, еще. выпилить. Да. В комплект тоже топорик, хороший качественный топор. Я думаю, тоже Томагавок. Да, да. Такая еще пыльца. Да, мы решили именно подарить такие полезные Ну, подарки, ну, такие которые что-то. вы сможете и дома применить, и где-то Да. для подработки их использовать. Свой инструмент, вот есть свой инструмент. У нас на самом деле есть еще один подарок, но он крупногабаритный, и мы не стали сейчас с вами его дарить, потому что вы его не довезете просто. Это будет вам общий подарок для вашей всей семьи. Еще раз большое спасибо всем, кто помогал, переводил нам бонусы. Спасибо. И вот вы также можете в будущем пользоваться приложением Сберспасибо, покупать вот на Сбермегамаркете. Объединившись, да, получается делать вот такие вот вещи и покупать подарки. Ну а мы прямо сейчас отправляемся в стоматологию и будем узнавать вот план лечения и какие дальнейшие действия будут необходимы, чтобы Петру сделать вот вставную челюсть. Хорошие подарки. Да, хорошие подарки. Спасибо за них. Мы рады. Прям поташнивает, да? Укачало тебя? Я не люблю, когда в машине едут очень долго. Ну да, долго Ты бы мы... закрыла глаза. Сейчас пройдет, посиди спокойно. Друзья, если кто-то нас смотрит с Новосибирска, вот с деревень, нужна кому-то какая-то помощь, Петр Петрович часто приезжает в Новосибирск, напишите мне в личку, я вам скину номер, с ним договоритесь, что будет дополнительно Петру Петровичу помощь по работе. Здрасте. А мы вот записывались на час 15. Нам нужно будет анкету заполнить. Современно все, идут разные кабинеты, симуляционный зал. А, здесь как раз тут у них студенты обучаются. Здесь даже операционные есть. Ребята нам помогают, участвуют в жизни. Планерки проводят. Прикольно. Ксюш, ну ты чё, голова болит?
Нет? Есть там какое-то волнение? Как это будет выглядеть в итоге? Будет ли Ну, там выглядит и интересно, конечно, зубы уже будут стоять. Пошепеляют, перестанут. красиво? А вы себе вот что готовите, что кушаете? Кусочки поменьше режу, да, глотаю. Не, да я стараюсь это брать, курицу. Курицу, да, что она мягче? Она быстро варится, и она мягкая. Здрасте. Здравствуйте. Меня зовут Байсангур Джамалдиевич. Да, расскажите, что вас привело? Зубы ставить. Зубы ставить. Конечно. Без зубов сколько уже лет ходить не можно. Кстати, а сколько лет, да, вы без зубов? Вот, Уже не помню, в 14 или 13 году. Рентген делали? нет, не делали. В целом, давайте сначала я посмотрю в полость рта. Присаживайтесь. Болевых ощущений нету? нету. В целом, понятно все. Мы ранее обговаривали с Алексеем Владимировичем ситуацию. Примерный план лечения тоже посчитали. Сегодня вообще планировали что сделать? Сделать скан, такую готовую 3D-модель, отдать техникам, чтобы в следующий визит уже можно было вот эти оставшиеся 2 зуба обработать, снять и уже зафиксировать постоянную конструкцию. Ну, в принципе, у него там все зажило, да, то, что вырывали? Да, все хорошо, то есть слизистая оболочка не воспалена, все в порядке. Так как это профессорская клиника, здесь у нас с учетом всех филиалов Dental Services действует скидка 50%. Да, мы знаем, мгм. Стоимость лечения с учетом скидки на коронки нижней челюстью будет выходить 59 560. Съемные протезы с учетом скидки 51 890. Мгм. Ну, куда деваться? Мы взялись за историю, нам нужно доводить ее до логического конца. А все врачи, да, с той клиники, они у вас все здесь. Кирилл Эдуардович тоже. Он Лидия зубы лечил у нас. Команда дружная, Команда коллектив дружная. сплоченный. Алексей Владимирович наш куратор, который всегда рядом и всегда поможет. Да. Это, а что за скан такой? Скан цифровой. Смотрите, ранее в клиниках делали оттиски, слепочные материалы. И уже отправляли техникам. Вот это уже новая модель 3D-технология сканирования. То есть оно сразу возможно сделать скан на зубах и отправить То есть техникам. полностью, да? Да, Тот же да. самый слепок, только в цифровом виде. Да. Для коронок будет он сделан. А именно слепок потом челюсти, он чем делается? Тоже? Потом для съемных протезов будут стандартные, скажем так, А. их назовем слепки. Цифровые вот эти вот решения Не точно. неприменимы. Сколько нам понравится визитов? Ну вот, по минимуму, если брать. Около уже 7, я думаю, не меньше. Окей, а за какой период времени их, ну, это можно все сделать? До конца августа реально? Может быть и нет. Девочкам интересно, что там у папы. Сканирование зубов делают. Посмотрели, не мешайте, выходите. Сегодня все. Мы сейчас посмотрим по расписанию, подберем удобное время и скорректируем, когда уже можно будет фиксировать. А мы снимем коронки металлические, которые имеются сейчас на зубах. Поставим временную пластмассу, вот такую конструкцию. Посмотрим, как будут себя реагировать вот эти зубы, потому что здесь сохранились нервы. В дальнейшем, если не будет реакции, мы сразу будем уже постоянную конструкцию планировать. Вау! Примерно вот так будет выглядеть конструкция. То есть Слушайте, вообще красота. Петр Петрович, круто? Как будто это, как будто свои родные. Прям, я думаю, вы, наверное, лето на 15 помолодеете сразу. мы еще с директором обговорим по поводу окончательной суммы, потому что ранее уже о вас говорили, и, возможно, еще можно будет какую-то скидку. Всегда идем навстречу, мы одобряем такие действия со стороны пациентов, со стороны людей. Это такая помощь, и она на самом деле невосполнимая в наше время. Большое-большое Да, спасибо. пожалуйста. Еще увидимся обязательно. Заждались уже? Да. Сейчас пойдем, пап. Всё. Пойдем. А куда вы торопитесь? Не знаю. Куда-нибудь? Спать хочешь? В машине? Я поизвини. Когда будем ехать, да, сейчас? Ну, поспишь. С Петром Петровичем они сейчас продумают, как это все можно нам за меньшее количество визитов все пролечить. Ну, чтобы Петру Петровичу лишний раз не ездить, потому что ему приходится отправиться с работы. В общем, созвонимся и уже выберем день, когда Петру Петровичу будет удобно приехать. А мы отправляемся в следующее место.
Подъем. Хотите бургеры покушать? Бургер будешь? Типа бургеров утром я ела и папа ели там. Колбаса у меня была и огурцы с кетчупом. Полноценный, можно сказать, обед у нас такой. Девочки ни разу не ели бургер. Сейчас возьмем, может быть, картошку фри тоже все дети любят. Поедим вредную пищу, от одного раза ничего не будет. А потом мы уже поедим здоровую и вкусную пищу. Это будет вечером, вот уже совсем скоро все узнаете. И острый. Остренький? Ксюш, вот это папин бургер. Меняйтесь. Подожди, стоп. Вот это вот ваше. Держи. А это Да, он острый, поэтому это мой. У нас и произошел коллапс. Девочки взяли наши острые бургеры, попробовали. Вы поняли, что что-то не то, и вот сейчас вот они нормальные бургеры уже кушают. Юля на картошку фри присела. Если вы кушаете, вам тоже приятного аппетита. Друзья, мы сейчас приехали в одно очень интересное место, оно называется «Кухня за кулисами». Это то место, где ты можешь прийти в большой компании друзей и приготовить какое-то очень интересное блюдо, научиться чему-то новому. Это делается не просто, да, там, как ты дома нарезал, что-то закинул по рецепту в интернете и приготовил то, что получилось. Здесь, в этом заведении, нас будет обучать участник «Адской кухни». Я думаю, многие из вас знают это шоу. Почему мы вообще решили устроить именно это мероприятие? Мы хотим научить девочек готовить правильно борщ. Мы сегодня будем готовить борщ. Во-вторых, почему мы решили это место? Это, во-первых, интересно. Во-вторых, здесь происходит интерактив. То есть с нами будут общаться, нам будут подсказывать, скажут все необходимые правильные ингредиенты для приготовления вкусного борща. Вот, допустим, практически так, как это делают там в ресторанах. Вот я сам лично борщ готовить не умею. В общем, это такое полезное мероприятие вот для абсолютно всех нас. Поэтому прямо сейчас мы отправляемся в это интересное и классное место. Пойдемте. Не знаю. Привет. Нет, они еще не знают. Мы сейчас пойдем, как раз таки будем им говорить. А вообще, с Сашей, вот мы про такие вот места давно уже знали. Очень хотели сходить там, собраться с друзьями и научиться вкусно и правильно готовить том-ям, как это делают в кафе вот в разных. Потому что мы очень любим том-ям. Что-то никак не собирались. Вот сейчас пойдем готовить не том-ям, но борщ. Но это тоже это наше второе любимое блюдо. Юля, иди к нам. Привет, я Саша. А, мы что, на картинге катались, тебя не было, да? Неа. Ну что, вы готовы? Заходим. Оп, оп, оп. Кухня за кулисами. Здрасте, здрасте. Добрый день! Ой, Здрасте. все такие скромные. Привет! Меня зовут Полина. Сегодня на протяжении всего мероприятия буду я с вами работать. Ну, я думаю, вы уже немножко догадались, что здесь будет происходить. Будем готовить. Будем готовить. А вы умеете готовить? Да. Да? Сейчас проверим, насколько вы умеете готовить. Это чтобы не заморать вашу одежду. Конечно, все такие красивые, все в таких костюмчиках. Да? Ты сказал, что ты умеешь готовить. А какие блюда ты умеешь готовить? Не знаю. Не знаешь? А я не знаю, что... Да. Я не умею знаю, что готовить. умеет, но умею. Все, что угодно скажи. Дадите мне любые продукты, все приготовлю, да? Как Шрек. Девочки сказали, что Ваня похож на Шрека. Какое пузо, нету пуза, меня просто оттягивает так рюкзак. Рады приветствовать вас в кулинарной школе «Кухня за кулисами». Сегодня каждый из вас максимально прочувствует эту удивительную атмосферу, удивительный мир еды и кулинарии. Вот посмотрев на стол, что вы мне скажете, что можно из этого приготовить? Суп из капусты. Суп с капустой надо есть. Борщи, например. Борщ! Сегодня будем готовить вкусный, яркий, насыщенный борщ. В этом нам поможет наш невероятно талантливый шеф-повар Егор Сухоруков. Можно Давайте классно поаплодируем. Все, передаю слово шефу. Удачи! Поговорим по поводу борща вообще. Из чего борщ-то готовится-то? Все подсказки на столе. Так. Капуста, Так, мясо, так. Не смотреть. Закройте глаза. Так уже все назвали почти. Вода горячая, все правильно. Бульон мы уже что, заранее отварили? Бульон горячий, мясо уже. Я достал мясо, оно уже остыло. Нам сейчас нужно будет, во-первых, очистить овощи. А конкретно это, все правильно, говорили, уже свекла, это морковка, это лучок, чесночок, естественно, болгарский перец и картошечка. Хочешь морковку? Возьми себе.
Давайте картошку. Можете прям вдвоем, допустим, картошку чистить. Ну, конечно, конечно. Только Саша, не да? свекла, только Саша не только не свекла, свекла, только да? не Саша свекла. только не свекла. Саша, ну тебе лучок. Да. Да? Хорошо. Отлично, вот тебе лучок, держи. Перец, давайте, наверное, я покажу, как перец можно классно разрезать, да? Чтобы Да. вот пользоваться этим. Я делаю вот так. Отрезаю с этой стороны, потом отрезаю вот так вот аккуратненько шляпку. Шляпочку отрезаю, убираем отсюда, да? Вот прям здесь, нам повезло, у нас семян здесь практически нет, да? Вот отсюда, да? Берем вот эту тоже мы, вот так. И вот здесь уже этот болгарский перец, ну, обычно, да, в нем еще может быть много там семян, поэтому я делаю вот так. Разрезаю с одной стороны, а потом аккуратненько, вот так, раз, два, три, и вот так, чик. Все, и у нас получается вот такой болгарский перец потом, который, да, чистенький, и потом который мы будем нарезать. Нарезка соломка, то есть, да, что-то длинное, такое, как спагетти. Половинку сейчас нарежу, половинку вам оставлю. Нам нужно будет сейчас морковку натереть. Свекла, она готовится очень долго всегда. Поэтому, чем мы ее тоньше нарежем, тем она у нас быстрее приготовится. А ты не будешь участвовать? А мы снимаем. Ну, капусту уж нам что? Капусту нам нужно будет нарезать соломкой. Капусту соломкой. С точки зрения вкуса, здесь, видишь, у каждого свое, конечно. Да. А вот с точки зрения эстетического, то, конечно, да. То есть мы здесь стремимся к тому, чтобы у нас все-таки был не просто там, да, просто суп. Мы все хотим, да, мы еще хотим, чтобы он все-таки был у нас такой еще красивый очень, Да. да? То есть, допустим, гости приходят когда-то, да, чтобы... Да, гости приходят, а мы, опа, и красивый борщ. Вот так, да. Нам нужно будет сейчас сделать что? Пассировку. Морковь, болгарский перец и лук обжарить на сковороде. Возьмите, пожалуйста, отсюда, прям вот себе нащипайте, да. Нащипайте и давайте сделаем так. Нам нужно будет, чтобы у нас, ну, на кухне должно быть всегда чисто, и нам нужно будет рабочую зону нашу убрать. То есть взять прямо вот так, сделать салфеточку и аккуратненько вот сюда, вот так вот, в миску все это убрать, чтобы у нас ничего не прилипало ни к рукам, ни к ногам. Одно из самых главных правил какое? Чистота. Это мы дома можем готовить, там, да, ну там что-то, упала, там потом протру, там что-то сделаю, да? Кошка съест. Да, кошка съест, там где-то собака, может где-то там подбежит чего-то. Я сейчас возьму, налью масла растительного, налью его немного. Сравнительно немного, да. Нам нужно будет сейчас вот так сюда это все выложить. Перемешивать нужно нам не постоянно. Нам нужно будет перемешивать раз примерно в 30 секунд. Будем здесь обжаривать свеклу. Сколько видел, как готовят борщ, не видел, чтобы свеклу обжарили. То есть у нас родители просто закинули свеклу в борщ, и она там варится. Может такое быть, да, то есть можно, в принципе, закинуть и сразу ее, да, и она там будет вариться. Она может свариться и, ну, опять же, зависит от нарезки, да, то есть она может свариться за, там, 30 минут, а может и час вариться, а может вариться там и 1,5 часа, непонятно, да. Поэтому свекла обжаривается отдельно до практически полной готовности. И мы добавим свеклу в самом-самом конце приготовления борща, для того, чтобы свекла, чтобы борщ у нас был насыщенно красный. Чем больше варим свеклу, тем больше из нее уходит цвет. Обычно, всегда, свекла добавляется в самом-самом конце. Вот это вот я не знал. Сковорода нагрелась, добавляем сюда свеклу. Девчат, нам нужно будет с вами что сейчас делать? Нужно будет очистить чесночок. Когда чеснок у нас замоченный, его легче очищать. Это еще один лайфхак, что чтобы почистить легко, Да, добавляешь холодную, да, Для воду? того, чтобы почистить чеснок легко, нам нужно в холодной воде его замочить. Можно замочить, ну, не на полдня, конечно, ну, где-то примерно на час, минут на 40. Этого будет, в принципе, достаточно. Овощи у нас здесь обжарены до примерно полуготовности. Нам нужно будет сейчас сюда в овощи добавить томатную пасту. Сейчас добавлю томатную пасту и перемешаешь еще разок. Обрезали раз, обрезали два. И поскольку у нас чеснок был раздавлен, да, то есть шкурка от него еще и плюс замочен, шкурка от него вообще прям отходит очень легко. После того, как свекла у нас обжарилась, ее можно залить, либо добавить сюда воду, либо, как я делаю, я, например, добавляю прям бульон. Можно прям добавить так бульон. Не слишком много. У нас с вами пассировка готова. То есть мы обжарили овощи, они у нас до полуготовности доведены. Мы берем и в наш горячий бульон, он почти кипит у нас, да? Мы сюда добавляем сейчас пассировку. И доводим сейчас наш бульон, да, с пассировкой до кипения. Девочкам,
раздам вот такие вот штуки. Зелень я замочил, она у меня постояла в холодильнике, в холодной воде, где-то примерно около 40 минут. Для чего это делается? Для того, чтобы у нас она, зелень любая, во-первых, промылась, во-вторых, зелень, когда мы опускаем в холодную воду, она у нас напитывается водой и становится такая более яркая, более сочная. Все обязательно нужно замачивать. Так, девчонки, смотрите, нам нужно будет сейчас зелень эту высушить. Нам нужно будет ее просто потихонечку вот так покрутить. Все, прямо сейчас раскручиваем хорошенько ее. Естественно, зелень не станет прям, ну, супер сухая, да, прям вот. Но с нее слетит максимально много воды, то есть это прямо сейчас даже видно, на стенках собирается очень много капель. Достаем зелень, достаем, выкладываем к себе на досточки, не нужно обрезать, нам сейчас нужно будет сначала прям обобрать вот так прям листочки, а вот эти палочки, веточки нам не нужны. Вот у нас сейчас, в принципе, такая стадия у свеклы, когда она у нас уже практически прям готова, и она вот я попробовал, и она чуть-чуть прям вот хрустит чуть-чуть. Нам сюда сейчас нужно будет добавить немножко уксуса, это может быть любой уксус. Уксус нам помогает, опять же, сохранить цвет. Добавляем сюда, уксус у нас это столовый, здесь в нем должно быть 9%. Да, все правильно, 9%. Все, я отключаю, и она у нас просто пока здесь постоит. Так, девочки, что, справились? И вот так аккуратно, меленько мы ее сейчас будем нарезать. Самое главное правило, когда мы варим суп любой, не нужно, чтобы у нас слишком интенсивно кипел бульон. Капусту мы нарезали, картофель у меня здесь, я его сейчас нарежу. Поскольку мы варим борщ на свежей капусте, мы добавим и капусту, и картошку одновременно. Запах уже чувствуете? Нам нужно будет сейчас нарезать чеснок, каждый сейчас по 2 зубчика нарежет, пополам разрезаем. А потом меленько, аккуратненько ножиком это все измельчаем. Допустим, можем и кубиком нарезать, можем и, например, там нарезать вот такими вот, да, полосочками. Если вы, допустим, не любите жир, жир, да, можете его убрать, я вам даю свободу выбора, пожалуйста. Можете каждую жиринку убрать с мяса. Мы на финишной практически прямой. А вот то, что еще говорили, ну вот, что в адской кухне вы были вроде бы. Да, участвовал. Это давно было? Это было 2 года назад. Это был 3-й сезон. Выпуски прямо выходили, людям можно прийти сейчас загуглить и посмотреть с вашим участием. Да, конечно, на ютубе все есть. Так что, друзья, гуглите, на ютубе прям есть шоу «Адская кухня», 3-й сезон, Егор там принимал участие. Я сам сегодня вечером приду, и мы с Сашей посмотрим, интересно прям будет. И вы тоже заходите, смотрите. Прошло примерно как раз-таки минут 20 после того, как мы закинули все Почти овощи. готово! Да, и вот я достал картошечку достал сейчас, чтобы, ну, точно, нам было понятно. И скажите мне сейчас, готово или не готово? Готово. Чуть-чуть сыровато, да? Это чуть-чуть сыровато, это не значит, что нам нужно еще минут 10 варить. Это значит, что и буквально минуты 2-3 и будет все готово. Мы сейчас добавляем сюда мясо. Все, уже слюни начинают течь. Мясо у нас прогревается. Мы сейчас сюда добавляем чеснок, но чеснока, я думаю, что все-таки мы нарезали многовато. Я добавляю половину чеснока, то есть здесь у нас было там 6 зубчиков. 3 зубчика добавляю, а этот чесночок нам можно будет просто, например, в отдельную мисочку убрать. Вдруг, если да, кто-то захочет почесночнее, так скажем. Теперь добавляем сюда свеклу нашу. Ну, тут прям так хорошо видно, что у нас цвет прям такой яркий. Опять же, цвет яркий, но нам нужно не забывать, что у нас с вами борщ приготовился, по сути, только что. И овощи, которые внутри, они не успели еще окраситься. Вот когда у нас борщ постоит, допустим, да, часика 3-4 настоится. На следующий день. Да, на следующий день, ну, как говорится, да, там борщ вкуснее, там, на следующий день, да, так и есть, потому что он как раз постоит, пропитается, напитается, окрасится. Ксюша, мы приедем, мне нужен будет борщ, чтобы вы приготовили когда следующий раз. Поэтому слушайте внимательно. Добавляем вот так петрушечки. Не хватает одного ингредиента. Не хватает немножко сахара. Ого, вот это новенькое. Зачем? Я в свеклу добавлял, помните, да, немножко уксуса. И у нас борщ стал чуть-чуть с кислиночкой, с небольшой. А для того, чтобы вкус был сбалансирован, практически всегда во что-то кислое добавляется немножко сахара, то есть сладкое. Но опять же, я не добавлю сюда 5 ложек сахара. Вот так, 1 чайную ложку. И все, и наш борщ готов с вами. Скажите по секрету. Чё? Вам понравилось? Да. Ну, готовить понравилось? Да.
Ну, правда. У вас есть группа, там публикуется, вот что будет готовиться в этот день, и люди хотят, хоп, записались и Да, пишут. конечно, То есть на так сайте есть. После 25 числа каждого месяца выкладывается расписание На следующий месяц. Да. И там уже видно, в какой день, какая кухня будет, какие блюда будут Ну, приходить. бывают свободные места, что, допустим, если там наши зрители туда с Новосибирска захочешь прийти, чтобы там могли Конечно, записаться? но лучше заранее записываться. Как только вот расписание появилось, Да. сразу в этот же день желательно Да. звонить записываться, потому что места очень быстро разбирают. Да. Тоже, друзья, ссылки на кухню за кулисами оставим. Заходите, смотрите Инстаграм, ВКонтакте, сайт. Кто-то хочет, приходите, записывайте, кто хочет для себя рецепты. Инстаграм Егора, Инстаграм Кухня за кулисами. Большое спасибо, что они нас пригласили и сделали вот такое вот полезное мероприятие для девочек. Круто, спасибо. Что? Вкусно. Да, вкусно. Да? Круто. Красота. Понравился? Игорь, будешь теперь дома борщ готовить? Да. Да, ты что так неуверенно сказал. Еще остался борщ здесь. Много порций. Да. Я пошел, вам большое пожалуйста, я обычно так пятачок. Все, Егор, спасибо. Всем пока, увидимся с вами еще, наверное, да? Приходите к нам в гости. Всем пока. Спасибо. У нас есть еще немного времени. Давай сейчас заедем, телефон твой дадим посмотреть. Объелась, мне живот болит. Даже болит? Да. Так а ты что лопала так много? Вкусно было? Да. Мы отдали телефон на ремонт, вскрыли его, посмотрели, и оказалось, что цепь питания сломана. Вот сейчас ее заменят, и все, через 15 минут мы заберем телефон, и у Ксюши снова он будет работать. Радуйся. Заряд пошел. Ура! Ну все, Ксюш, забирай телефон. Все, еще одно дело сделали. Рассчитываемся и едем. Девочка, вам тут еще подписчица отправила один подарок, смотрите. Косметика. Ксюша опять экстрасенсов включает. Ты как поняла, что тут косметика? Тетя Саша проболтала. Зачем вы меня сдаете? Здесь получается что-то мицеллярная вода. Вам, если вы будете краситься, ей смывается. Палетка. Туши всякие, помада. блески и набор вот такой вот. О, помада тоже есть. Мы еще обычно в конце выпуска у Петра Петровича спрашиваем, как обстоит постройка бани. Но саму баню мы вам уже покажем в следующем выпуске, когда мы поедем к Петру Петровичу в деревню, уже покажем вам баню, когда она будет готова. А сейчас лицевая часть уже доделана. Я ее загружу в Инстаграм. Кому интересно, перейдите, посмотрите. Ну, вот у кого нету этой социальной сети, то тогда в следующем выпуске вы уже увидите полный обзор и снаружи, и внутри. Рассказывайте, делитесь эмоциями. Все понравилось, особенно картошка фри. А мне так. Да. А как готовили? Вы запомнили-то хоть как, что готовится? Да. Подписывайтесь на наш канал. Я вам всем безумно благодарен за всю эту помощь, поддержку, что вы оказываете Лечим зубам Петру, благодаря спонсорам, которые есть на нашем канале, кто оформил подписку ежемесячно. Вам большое за это спасибо. Спасибо тем людям, кто нам помогает. Спасибо вам, за что пишете комментарии, делаете репосты. И вместе с вами мы делаем все это. Большое вам спасибо. Увидимся с вами через неделю. Всем пока.